привет, мои хорошие! Конечно же, каждый из нас хочет сделать путь к идеальной фигуре более простым, сделать все эти правила правильного питания не такими сложными, ну и вообще каждый человек хочет упростить свою жизнь, тем более самый ленивый. Так вот, в этом ролике вы узнаете 10 фитнес-лайфхаков, которые действительно работают и которые упростят вашу фитнес-жизнь. Кстати, если вы еще не подписаны на мой канал, самое время это сделать, и, конечно же, не забывайте включать колокольчик возле кнопочки подписаться, тогда вы точно не пропустите новый ролик на T-Gym. Ну, а мы приступаем к первому лайфхаку. Если вдруг вы не знаете, что делать на сегодняшней тренировке, я вам помогу. Итак, для нашего конструктора тренировок вам потребуется цветная бумага, ручка, ножницы и ваша любимая чашка. Нарезаем небольшие полоски бумаги одинакового размера и на них пишем названия упражнений. Это должны быть многофункциональные, базовые упражнения, чтобы при любом раскладе у нас получилась полноценная тренировка. Количество повторений можете не писать, так как они всегда индивидуальны. Теперь вы можете наугад вытаскивать бумажечки 5, 6, 7 и выполнять всегда разную тренировку. Вторым лайфхаком я постоянно пользуюсь, потому что иногда у меня не бывает времени, чтобы сделать маску для своих волос, и я люблю сочетать два в одном: пользу от тренировки и пользу для своих волос. Если я знаю, что после тренировки я буду мыть голову, почему бы не нанести на кончике волос свое любимое масло, которое во время тренировки будет питать мои волосы? Конечно, не стоит наносить масло так, чтобы оно стекало по вам, но совсем немного, чтобы сэкономить время, почему бы и нет. Теперь я могу тренироваться и в это время подлечивать свои волосы. Если у вас есть проблема с запахом из спортивной обуви, то вам поможет третий лайфхак. Чтобы не чувствовать неприятного запаха из ваших кроссовок, положите ароматные чайные пакетики внутрь. Этот лайфхак реально работает, как бы странно это ни смотрелось. Если вы любитель смузи, как и я, четвертый лайфхак вам также поможет. Если вы не хотите тратить время утром на нарезку фруктов для вашего смузи, просто нарежьте все ингредиенты заранее и сформируйте порционные пакетики. Я уже давно так делаю с бананами, покупаю сразу же много, нарезаю и когда мне нужно, просто добавляю их в свой коктейль. Из-за того, что фрукты заморожены, так смузи получается еще вкуснее и очень освежает. Пятый лайфхак мне действительно очень помог в свое время, потому что порой бывает недостаточно мотивации на свои тренировки или хочется чего-нибудь нового, так чтобы взбодриться и на 100% отработать на сегодняшнем занятии. Так что пятый лайфхак точно для вас. Вы не поверите, но иногда для запала мотивации на тренировке достаточно поменять музыку на вашем плеере. Создайте плейлист для силовых тренировок, чтобы эта музыка мотивировала сделать вас последнее повторение. Включайте более расслабленную и медленную музыку для растяжки и слушайте любимую энергичную музыку во время кардио, которая задаст вам темп. Возможно, шестой совет вам покажется немножечко странным, но поверьте, он очень помогает. Если вы устали бежать по беговой дорожке или выполнять какое-либо упражнение, но вы знаете, что вы можете еще, отвлекайте себя пением. Подумайте, что приготовить сегодня на ужин. Это действительно работает и поможет вам продержаться намного дольше, чем вы того ожидали. Седьмой лайфхак я посоветую все-таки воспринять вам как необходимость при ваших тренировках. Одна из грубых ошибок новичков, тех, у кого выносливость слабая, это садиться или вообще падать на пол после каждого упражнения. Во-первых, вы замедляете свой пульс, а это плохо для процесса жиросжигания. Ну и, конечно же, если вы залипли в телефон и расслабились, встать уже очень сложно. Поэтому лучше ходите по залу, по квартире, переведите дыхание и снова в бой. Восьмой лайфхак – это моя недавняя находка, о которой я рассказывала в своих влогах правильного питания. И я вам очень советую это попробовать, если вы устали пить обычную воду.
Порой очень сложно заставить себя пить достаточно воды. В таком случае я могу посоветовать вам делать вашу воду со вкусом фруктов. Это не только помогает вам выпивать больше воды в сутки, но и дает вам бодрость по утрам и запускает все обменные процессы перед приемом пищи. Следующий 9-й лайфхак для людей, которые вечно опаздывают, или людей, которые любят сочетать два в одном. Кто сказал, что вы не можете тренироваться, когда чистите зубы? Я уже давно начинаю свое утро со статики в приседании. Ведь за эту 1-2 минуты можно и ножки с попой укрепить, и зубы почистить, и Инстаграм полистать. Ну и последний, 10-й фитнес-лайфхак очень поможет особенно для новичков в фитнесе и для тех, кто работает над своей выносливостью. Очень важный лайфхак для тех, кто хочет улучшить свою выносливость. К примеру, поставьте себе цель бегать 30 минут в день. Создайте таймер на вашем телефоне и начинайте с 5 минут. Это ведь не так сложно. Завтра вы поставите 6 минут, послезавтра 7, и с каждым разом вам будет проще бегать дольше. То же самое можно сделать с любыми упражнениями. Отжиматься больше, подтягиваться больше, становиться сильнее и стройнее с каждым днем. Ну что ж, у меня на сегодня все. Я очень надеюсь, что мои советы вам пригодятся в вашей фитнес-жизни. И если вам понравился тип такого ролика, обязательно ставьте лайк. Я буду снимать больше, потому что у меня на самом деле этих фитнес-лайфхаков очень много. Так что, если вы поддержите меня в этой моей новой рубрике, то я буду снимать ее чаще. Ну а я, конечно, желаю вам плоского животика, правильного питания и, конечно же, позитивного настроения. Всем удачи! Пока-пока!